профессионализм оперативных служб – это залог сохранения нашей природы. Это залог сохранения наших лесов. Работа в Днепропетровской области по сохранению лесов в пожароопасный период мы делим на две части. Первая – это работа с гражданами, которые отдыхают в лесах. И второе – это постоянный оперативный контроль за обстановкой и постоянное взаимодействие между службами. Это службы МЧС, это Министерство внутренних дел и так далее. Мы уверены в том, что профессионализм наших спасателей есть залогом нормальной, нормального прохождения пожароопасного периода. И пользуясь случаем, я хочу обратиться ко всем жителям Днепропетровской области. Маевки – это прекрасный, прекрасное время для того, чтобы провести это время с родными, с друзьями, на природе. Но нужно помнить о пожароопасной обстановке, которая начинается уже с мая месяца, и чтобы праздники остались праздниками.